Это Одесса. Такой есть город на Украине, Одесса. Там уникальные живут люди. Они реально отличаются от украинцев. То есть, кто побывал в Одессе, это поймет. Это очень гостеприимные, отзывчивые, с юмором и ну, просто гостеприимные люди. И вот мне повезло попасть в Одессу. Ну как, нашелся человек, звать его Костя. Ну, так у нас он представился, так мы с ним до сих пор и дружим. Я Володя, он Костя. И вот он сказал, я, говорит, хочу вкладывать деньги в искусство. Оказывается, мои работы это искусство. Я в шоке. Я никогда не думал, что мои работы искусство. Тем более 15 лет назад. Ну, просто работа. Я зарабатывал так деньги. Но оказывается, он это видел. Он говорит, я хочу, чтобы у меня были твои работы. И вот мы приехали, вот это старые фотографии тех работ, и мы на его усадьбе начали делать все, что захочем. Ну как что захочем? Что он хотел, что мы хотели. И мы отрабатывали разные варианты и заборов, и деревьев. И вот смотрите, на заборах такие замки, и покраска. И вот Костя нам давал эти работы выполнять. Понимаете, то есть вот все эксперименты, то есть они проходили. Вот беседка, мы красили и так, и по-другому. И вот смотрите, то есть и рядом он одесские дома там проглядывают. То есть это я вам фотки показываю, что было 15 лет назад. Ну это уже более свежие фотки. Ну я их вставил сюда, чтобы рассказать историю. А дальше сам хозяин Костя расскажет историю о том, как он это делал. Вот это уникальный дом, он с пенопласта. Тогда я не знал этих технологий, но уже Костя мог построить вот дома такие нереальные. Вот это ж мы такие столики делали. Это с бетона, не за коренья, беседка. И вот все, как говорится, все эксперименты проходили. Дело в том, что Костя был бизнесмен, и он красил там вагоны там, поездов. А потом прошло время, и он реально стал директором института. Вы представляете, какой карьерный рост. Вот мне повезло с этим человеком, ну, будем говорить, работать, общаться и дружить. И мы до сих пор поддерживаем отношения. И он согласился нам показать вот свою дачу. Вот смотрите, ну, это уже более современные фотографии, хороших у меня нет. Вот захотели дракона, делайте дракона, мостики. И мостики делайте. То есть платили нам хорошие деньги. Вот захотели Кремлевскую стену, давайте куранты. Купил он куранты, мы поставили туда часы и вот такую стенку, Кремлевскую стенку мы сделали у него на территории. Вот такой фонтанчик, водоемчик. А он, оказывается, потом дальше какую-то диссертацию написал. Ну, я уже точно не буду говорить, то ли на Луне, как пахать или что-то откапывать. То есть, короче, он стал профессором. Представляете? Умнейший человек. И понимаете, вот мне повезло с ним дружить и поддерживать отношения. Вот это вот мы сделали такую у него беседочку. Вот смотрите, это камин, посмотрите, там на Берлин, видите, старые одесские. Ну, там очень мало территории. А бетона и цемента было у нас много, и поэтому, ну, мы все на заборах начали делать. Вот змея, которая следит за порядком. Даже там китайский экстрасенс сказал, что змея это хорошо. На это самое, да, очень хорошо. А теперь мы решили, вот поговорили, он говорит, давай у нас это Одесса, здесь море, и сделаем летний душ. И вот я первую такую сделал ракушку, и вот летний душ. И мы на забор поставили такие коралловые там рифы, и вот это все сделали, рыбки. Ну, прекрасно мы работали, жили мы на усадьбе, нас и кормили, и там, ну, очень хорошо было, приятно вспомнить. Жизнь свою не вычеркнул я, и до сих пор с удовольствием вспоминаю. Ну, и, в принципе, мы и немножечко там какую-то реставрацию делали, кое-что новое делали. Ну, это такой вот, как бы, фотографии старые. Я немножко вам рассказал про эту усадьбу, а теперь вы узнаете, а что же сейчас на этой усадьбе прошло спустя 15-16 лет, как она выглядит сейчас. И вот вам сейчас сам Костя расскажет про свою усадьбу. Всем добрый день, меня зовут Константин, я родился в Одессе, вырос и сейчас тоже живу в Одессе. И мне нравится этот южный город, его колорит. Многим они знакомы, этот город, рассказывать особо нечего, поэтому добавить, он всегда меняется, подвижный, живой, колорит людей. Ну и чтобы комфортно было жить, я решил немножко благоустроить свой участок, дом. Поэтому расскажу вам немножко. Сейчас поверну. Для тех, кто впервые попадает к нам, мы специально сделали на площадке карту
участка, на которой все видно, где расположены какой домик, какие апартаменты, где барбекю, где стоянка, где зона селфи. Так что вот можно сориентироваться и начать экскурсию прямо с карты. У нас как бы две половинки, справа и слева. Справа 2 и слева 2. Итак, маленькая экскурсия по нашему участку. Это зона парковки автомобилей, рассчитана на 4, максимум 5 автомобилей небольших, если. Здесь вот это зона входной калитки. И вот вы заходите, и как бы участок разделен на две части. Правая и левая сторона. По каждой стороне у нас свои апартаменты. Это зона барбекю. Ну и вот идем по левой стороне сейчас. Здесь вот мы зашли, видно, да? И вот первый, это у нас розовый домик для влюбленных, молодых, не очень обремененных семьей людей. Дальше идет зона двухкомнатного апартамента люкс. Это вот зона отдыха. Она отделена от правой стороны специальным участками барьером. Домик немножко великоват, конечно, оказался, 5 этажей. Вот видите, какой получился аж оранжерея на 4-м, там, на 5-м, там еще мансарда какая-то. Да, вот отсюда, наверное, будет красивее смотреться. Ну, там еще бассейн на 4-м, небольшой там. Ну, так мы скромно живем втроем тут. Кушаем, отдыхаем на барбекю. Летом, зимой в доме. Ну вот, продолжим. Камера много не может долго снимать. И это у нас водопад. Правда, он не работает. Нету времени насос починить. Но, надеюсь, скоро освобожусь от работы, в отпуск наступит, сделаем. А это у нас зона, которая идет дальше. Старый домик. Вот он тут, родители сейчас живут. Тут своя площадочка. Ну. И дальше мы переходим, возвращаемся. С левой стороны идем вдоль участка и переходим на правую сторону. Это у нас так называемый кошкин дом. Кошка есть живые и нарисованные. Вот заходим на правую половину. Здесь здорово двухкомнатный небольшой домик со своим зоной отдыха. Своя небольшая кухонька вот пристроена отдельно в этой зоне. И дальше проходим, и мы попадаем в еще одни апартаменты под названием Старый Париж. Здесь своя, они однокомнатные, но здесь тоже своя такая же зона отдыха подаркой. Ну, собственно говоря, вот и все. Правую и левую сторону. Зону барбекю вы видели. Здесь выход есть из дома, специально сделан с первого этажа, чтобы общаться легко было. Ну, а дальше мы идем в другой закуток. Это старый дом, который в 2004 году, в 2000 году мы купили. Ну, вот здесь тоже своя зона отдыха. Видите, как с навесиком. Зона имеет определенную конструкцию, сделана. Ну, есть плюсы, есть минусы. Володя, я уже говорил, это была первая наша работа с ним. Ну, тут сделано все для удобства. Да, вот отсюда, наверное, будет красивее смотреться. Ну, там еще бассейн на 4-м, небольшой там. Ну, так мы скромно живем втроем тут. Кушаем, отдыхаем на барбекю. Летом, зимой в доме. Дальше идем, возвращаемся на исходную позицию.
к автомобильной площадке по правой стороне. Ну и для тех, кто хочет запечатлеть свое пребывание у нас, вот есть зона селфи. Можно прекрасно сделать фото на память в конце или в начале